Всем привет! Хочу вам показать самодельный станочек маленький для выпросовки разных э, деталей. Ну, как для выпрессовки. Там за алюминия, такого из меди. Ну, манюсеньких деталей. Типа вот там надо пусть там шпоночку, ну, не шпоночку, а какую-то э, заклепочку выдавить. попросил сделать такий становок. Що вам сказать, Шайба. Ну, шайба у нас из 16-го, з даже металла, квадрат труба, где в тулочках 11-й найшов всього та Речах такий 16-й пруд э, е, найшов какую то такую гильзу толстую. И разные двухстороннее э, крепление. Ну, типа карамысел. Похоже. И клапан. что чего-то клапан или какой-то дизельный двигателя. И такая мягенькая пружина. Заточив, что используется клапан, потому что тут калена сталь. То есть она не расплескается. И просто мы ставим мы там деталь, например, да. Сейчас я не буду показывать. Это так деталь так, раз. И за всей дури нажимаем на рычаг. Чем длиннее рычаг, чем лучше. И выдавливаем деталь. Он ну, вообще не высохло, его покрасил. Короче, такой станочек. Можно даже дырки маленькие делать на жестянке, если надо продавливать их или выдавливать заклепкой, алюминием. Вот такой, короче, станочек у меня получился. Всем пока, до следующего видео.